Снег он слетает с неба или из леса идет, или из укропа снега к нам приходит Новый год. Он, наверное, шел снежинкой на какой-нибудь звезде или прятался пушинкой у мороза в бороде. Спать лесом в холодильник или к белочке в дупло, или б старенький будильник он собрался под стекло. Но всегда бывает чудо, на часах 12 бьет, и неведомый откуда к нам приходит Новый год.